Тема загрязненного воздуха в столице считается самой актуальной на сегодняшний день. Представители гражданского общества начали акцию в социальных сетях против запуска салютов на новогодние праздники. Сейчас мы узнаем, поддержат ли эту акцию наши горожане. Здравствуйте. Мы вот хотели бы узнать по поводу акции сейчас, которая запускается в социальных сетях, насчет салютов на новогодние праздники. Вы за или против? Если честно, мне кажется, для экологии это очень плохо. Вот, я не говорю, что если какие-нибудь, скажем так, дружелюбные для окружающей среды появятся салюты, то можно было пускать. А так, на самом деле, это очень плохо для окружающей среды. Так что я, наверное, против. Люди не перестанут запускать салюты, потому что это уже как привычка. Но лично, мне кажется, мое мнение ничего не изменит, но я бы хотела, чтобы его, наверное, меньше запускали, нежели больше. Я думаю, за. Почему? Ну, это придает какой-то... Настроение новогоднее. Я за. Я против запуска салютов. Почему? Потому что они, ну, вы не знаете, просто город такой грязный, то что смог везде. Очень нагрязнен, дышать невозможно. Вот. Да. Приходится маску одевать. Я за то, чтобы пускали салюты. Много. А, нет, я, конечно, за салюты. Ну, потому что это все-таки праздник, который бывает раз в году. Поэтому... Ну, как-то можно потерпеть. Мусор можно убрать. Как-то жили до этого, поэтому... Ну, я за, только за. Я против, да, Тихилия. Ну, то, что воздух загрязняется, тут и так смог. Типа, дышать тяжело, мне иногда подташнивает. Ну, конечно, против. У нас и так грязный город, то, что власть нам предлагает в масках ходить. Не, я против этого, так как сейчас у нас воздух портится, вот я заметил. И я против этого, конечно. Не запускать салюты, да? Вот мы против этого. Если смотреть с точки зрения экологии, то я против этого, потому что, как мы знаем, в последнее время наш город и так загрязненный, получается, по статистике. Если там запускать салюты, то это, наверное, еще больше усугубит ситуацию экологическую. Это не обязательно. Вот. Да, экологию портит, и потом мусора много.